You realize that tomorrow, what you just did with that applause could change your whole future. А вы понимаете, что завтра только то, что вы сейчас аплодировали, и то, что вы за что вы аплодировали, может изменить ваше будущее. I say that because tomorrow many of you are going to have your best prospects in the big room. Потому что я говорю это, потому что многие из вас будут иметь, у вас самые будут лучшие проспекты, лучшие приглашенные в комнате, в зале, вместе с вами. Remember the first time you went to a big event? Помните свой первый визит на большое событие? Were you happy and excited you were in the business because all the people were happy and excited? Были ли вы в каком-то восторге относительно этого нового бизнеса из-за того, что все люди вокруг вас были в восторге? It's going to work that way tomorrow. Завтра будет то же самое. They're going to look around the room and say, these people are crazy, but I want to join them. Они будут смотреть в этом зале повсюду и говорить, эти люди ненормальные, но я хочу быть рядом с ними. Because most people aren't crazy, they just go through life. Потому что большинство людей не являются ненормальными, они просто так живут. Like this. Вот таким образом. But when they come in the big room, но когда они приходят в большую аудиторию, they're gonna look at you, они посмотрят на вас, they're gonna look at hundreds of people, они посмотрят на сотни людей, they go, I haven't seen this much energy since Russia won the gold medal in the Olympics in hockey. Они скажут, о, я не видел такую энергию с тех пор, как Россия завоевала золото на Олимпийских играх. No. We need that kind of excitement tomorrow. Нам нужно подобное восхищение и восторг завтра. And I'm going to be here tomorrow, and you better do it. И я буду здесь завтра, и поэтому лучше вам именно быть в восторге завтра. Okay, so now. Хорошо, сейчас. You get a chance to practice. У вас есть возможность попрактиковать это. Okay, now wait for it. Сейчас подождите сначала. Ramil Khalid. Yes. Ramil Khalid. Okay, stand over there. Stand over there.